Так, если у вас трещит подвеска, и СТОшники не знают, что с ней делать, реально, но она трещит, и если это Mitsubishi, у них такая болезнь бывает очень часто, поддомкрачиваем колесо и моем вот тут вот стакан, промежутки между пружинами, там по идее сейчас должно быть видно. Вот там, видите, вот сколько собирается там говна. И вот это говно создает такой скрип страшный, что просто мама не горюй. Поэтому просто экономим деньги в первую очередь. Поддомкрачиваем домкратиком. Берем водичку и просто начинаем смывать это все говно. И пробуем ехать. И скорее всего страшный скрип и треск уйдут. Спасибо за внимание. Я так периодически делаю, и это помогает. Счастья, здоровья.